Здравствуйте, дорогие семиклассники! Я, Нина Демьяновна Каминарец, приветствую вас на уроке русского языка. Тема урока – роль союзов в предложении и тексте. И сегодня на уроке мы ответим на вопросы. О чем могут рассказать союзы? Каков морфологический портрет союза? Что означает слово «приветливый» и каково значение фразеологизма «как белка в колесе»? Какая разница в описании природы у поэта и ученого? В нашей традиционной рубрике «Слово дня» сегодня слово «приветливый». Приветливый, проявляющий радушие, благожелательность. Приветливый хозяин. Коллеги приветливы со мной. Приветливый, производящий приятное впечатление, располагающий, привлекающий к себе. Приветливая лужайка, приветливые огни родного города. Синонимы: беззлобный, добродушный, доброжелательный, ласковый, мягкий, мягкосердечный, добрый, сердобольный. Однокоренные слова: приветливость, приветливо, приветить, привечать, привет, приветствовать. А сейчас, друзья, внимание на экран. Прочитайте предложение, голосом выделяя союзы. С земли еще не сошел снег, а в душу уже просится весна. Земля холодна, грязь со снегом хлюпает под ногами. Но как кругом все весело, ласково, приветливо. Воздух так ясен и прозрачен, что, кажется, видишь всю вселенную от края до края. Солнце светит ярко, и лучи его, играя и улыбаясь, купаются в лужах вместе с воробьями. Деревья голы, но уже живут, дышат. А теперь прочитаем текст еще раз, опуская части предложений с союзами. С земли еще не сошел снег. Земля холодна. Грязь со снегом хлюпает под ногами. Воздух ясен, прозрачен. Солнце светит ярко. Деревья голы. Что изменилось? Согласитесь, текст стал похож на отчет. Мы можем сделать вывод о том, что именно союзы нам помогают понять, что хочет сказать говорящий. Например, вторая часть предложения может выражать противоположное тому, что выражает первая, как в первом, втором и последнем предложениях. Или это может быть перечисление одновременных событий, как в предложении «Солнце светит ярко, и лучи его, играя и улыбаясь, купаются в лужах вместе с воробьями». Определим смысловые отношения в следующих предложениях. Соотнесите данные предложения и характеристику смысловых отношений, которую выражают в них союзы. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. Перечисление одновременных событий.
Мало было надежды у бедного Ашика Кириба получить ее руку. И стал он грустен, как зимнее небо. Первая часть – причина, вторая – следствие. Он знак подаст, и все хлопочут. Первая часть – условия, вторая – следствие. Я тебя люблю, и ты никогда не будешь моею. Вторая часть выражает противоположное тому, что выражает первая. Несомненно, роль каждого союза проявляется в конкретном предложении, и каждый союз может выражать несколько значений. После уроков доказательства приведите собственные примеры, проанализировав несколько предложений с союзами из того художественного произведения, которое вы сейчас читаете. Как вы думаете, друзья, какой союз встречается в речи чаще других? Я уверена, что вы без труда ответите на этот вопрос. Это союз «и». И вот какая интересная информация об этом союзе помещена в нашем учебнике. Союзы – количественно небольшая группа служебных слов. По частоте употребления она занимает 7-е место, а главенствует в ней союз «и». Ученые, исследовав как сам союз, так и его значение и частоту использования, обнаружили. Слово «и» – один из самых древних союзов русского языка. Слово «и» за тысячелетия не изменило своего звучания. Слово «и» за тысячелетия не изменило своего значения. Слово «и» тысячелетия было и остается исключительно частотным словом, то есть часто употребляется. Союзы мы используем в нашей разговорной речи. Без них нельзя обойтись и в научных докладах, и в художественной литературе. Прочитаем стихотворение Афанасия Фета «Весенний дождь». Еще светло перед окном, в разрывы облак солнце блещет, и воробей своим крылом в песке купаяся трепещет. А уж от неба до земли, качаясь, движется завеса, и будто в золотой пыли стоит за ней опушка леса. 2 капли брызнули в стекло, от лип душистым медом тянет, и что-то к саду подошло, по свежим листьям барабанит. Какая картина возникает в вашем воображении? Что соединяет союз «и» в первом предложении? Что соединяет союз «и» во втором, в третьем предложениях? Какую роль в стихотворении играет союз «а»? Перед нами картина природы перед дождем. Союз «и» подчеркивает невидимую, но неразрывную связь между всем в природе. Еще ярко светит солнце, и воробей еще купается в песке. Здесь все светло и спокойно. И в это же время, чуть далее, уже видна совершенно другая картина. От неба до земли завеса, похожая на золотую пыль. Интересно, что именно союз «а» выбирает поэт, чтобы связать 2 четверостишья, 2 картины. Почему? Обратимся к словарю. При помощи союза «а» сопоставляются или противопоставляются факты, которые различаются по какому-либо признаку, но не являются взаимоисключающими, а сосуществуют. Третье четверостишие знаменует соединение 2 картин.
И вновь союз «и» об этом нам говорит. 2 капли брызнули в стекло, отлип душистым медом тянет. И что-то к саду подошло, по свежим листьям барабанит. Стихотворение наполнено красками, звуками, запахами, но главное в нем – описание стремительно меняющейся картины дня, где каждое мгновение неповторимо. И немаловажную роль в этом сыграли союзы. Структурно стихотворение можно представить 3 картинами. 3-я картина – объединение явлений, описанных в 1 и 2 четверостишиях. Не будем забывать о правильном написании слов. Орфографическая минутка. Какие буквы необходимо поставить на месте пропусков? Проверим. Светло – светлый. Солнце – солнышко. Блещет – первое спряжение, гласное «е». Трепещет – трепет. Движется – первое спряжение, гласное «е». Стекло – стекла, гласное «е». Душистым – жиши пишем с буквой «и». Листьям пишем разделительный мягкий знак. А сейчас рассмотрим, какова роль союзов в научно-популярном тексте рассуждений. Прочитайте текст и выберите из скобок союзы, которые помогут более точно выстроить логику рассуждения. По рыхлому снегу человек идет с большим трудом, глубоко проваливаясь при каждом шаге. Но, надев лыжи, он может идти, почти не проваливаясь в него. Почему? На лыжах или без лыж человек действует на снег с одной и той же силой, равной своему весу. Однако действие этой силы в обоих случаях различно, потому что различна площадь поверхности, на которую давит человек, с лыжами или без лыж. Площадь поверхности лыж почти в 20 раз больше площади подошвы. Поэтому, стоя на лыжах, человек действует на каждый квадратный сантиметр площади поверхности снега с силой в 20 раз меньше, чем стоя на снегу без лыж. Ученик или ученица, прикалывая кнопками газету на доске, действует на каждую кнопку с одинаковой силой. Однако кнопка, имеющая более острый конец, легче входит в дерево. Значит, результат действия силы зависит не только от ее модуля, направления и точки приложения, но и от площади той поверхности, к которой она приложена, перпендикулярно которой она действует. Величина, равная отношению силы, действующей перпендикулярно поверхности, к площади этой поверхности, называется давлением. Чтобы определить давление, надо силу, действующую перпендикулярно поверхности, разделить на площадь поверхности. Какой вывод о роли союза в тексте данного типа и стиля можно сделать? В тексте рассуждений больше подчинительных союзов, которые помогают читателю увидеть причинно-следственные связи между явлениями. А научный стиль требует отбора однозначных союзов, чтобы сосредоточить наше внимание на логике умозаключений и прийти к выводу. Составим морфологический портрет союза.
Выполним морфологический разбор. План разбора союза. Первое. Часть речи, общее значение. Второе. Морфологические признаки. Сочинительный или подчинительный, простой или составной. Выполним морфологический разбор союза «однако» из предложения «однако» действие этой силы в обоих случаях различно, потому что различна площадь поверхности, на которую давит человек с лыжами и без лыж. Однако союз, противительный, морфологические признаки, сочинительный, простой. А сейчас наша традиционная рубрика «Тайны русского языка». Сегодня в ней фразеологизм «как белка в колесе». Выражение восходит к басне Ивана Андреевича Крылова «Белка», в которой бег белки в колесе олицетворяет деятельность человека, что хлопочет, мечется, из кожи рвется, да только все вперед не подается, как белка в колесе. Как белка в колесе вертеться, кружиться, крутиться, быть в беспрестанных хлопотах, быть занятым многими делами. Вместо того, чтобы заниматься наукой или литературным трудом, живу в деревне, верчусь, как белка в колесе, много работаю. Подведем итоги нашего урока. Сегодня на уроке мы ответили на вопросы. О чем могут рассказать союзы? Каков морфологический портрет союза? Что означает слово «приветливый» и каково значение фразеологизма «как белка в колесе»? Какая разница в описании природы у поэта и ученого? Запишите домашнее задание. Параграф 57, страницы 188-190 нашего нового учебника. Упражнение 328. Счастья и красоты в жизни столько, сколько вы сможете их заметить. Замечайте, радуйтесь, наслаждайтесь. Спасибо, друзья, за внимание. Наш урок завершен. До новых встреч!